Здравствуйте, друзья! Продолжаем тему различий между мужчинами и женщинами. И снова обратим внимание на некоторые факты, которые доказывают не схожесть их поведения, а местами и явную противоположность. Итак, начнем. Женщины чувствуют себя некомфортно, если у них свободные руки. Им обязательно нужно что-то теребить. Сумочка, веер, книжка, перчатки. Их носят в руках женщины именно для этого. Покупка сумки для мужчины – это проблема. Большинство не любят сумки и предпочитают рюкзаки, чтобы руки были свободными. Женщины испытывают большую потребность в общении. За сутки они произносят в 3 раза больше слов, чем мужчины. Это все из-за центра удовольствия в головном мозге. Видимо, от этого пошло утверждение, что женщины любят ушами. По мнению же мужчин, женщины просто болтливы. Женщины внимательнее и дольше слушают собеседника. Это все от того, что у них выше потребность в общении. По этой же причине женщины более успешны в переговорах, чем их мужественные коллеги. Женщины лучшие организаторы, чем мужчины. Они лучше воспринимают гуманитарные науки и работают в режиме многозадачности. Мужчинам сложнее справляться с многозадачностью. Исследование показало, что мужской мозг тратит больше энергии при переключении с одного дела на другое. Женщины больше завидуют. Данные не очень надежные, но все-таки они есть. Женщинам более свойственна зависть к успехам другого. Правда, когда дело касается карьеры, то тут оба пола завидуют в равной степени. Для женщины время летит быстрее. Женщины в большей степени переоценивают длительность временных интервалов. Мужчины и женщины по-разному видят различные предметы. Можно вспомнить простой пример из жизни. Женщина просит что-то принести из холодильника, а мужчина в упор не видит то, что стоит прямо перед его глазами. Знакомая ситуация, не правда ли? Все дело в генетике, которая у мужчин и женщин отличается. Мужчины обладают туннельным зрением. Они хорошо видят предметы, которые находятся вдалеке и умеют быстро перемещать свой взгляд. У женщин развито периферийное зрение, поэтому они видят все пространство вокруг себя. Изменить ключевые привычки точно не выйдет, поэтому с этим нужно просто смириться. Ситуация в ванной комнате у нас тоже разная. У мужчины есть 6 вещей в ванной. Это зубная щетка, зубная паста, бритва, шампунь, мыло, полотенце. В среднем у женщины в ванной находится 337 вещей. Мужчина не в состоянии распознать более чем 20 из них. По горячей поверхности, например, раскаленному песку, женщина идет на цыпочках, мужчина наступает только на пятки. Садясь, женщины сжимают колени или просто держат их параллельно. Мужчины же любят дать простор своему хозяйству. У мужчин чаще бывают грязные ногти, и у них, к сожалению, нет возможности закрасить их красным лаком. Женщины переживают за свое будущее до тех пор, пока не выйдут замуж. Мужчины никогда не волнуются за свое будущее, пока не женятся. Мелочь и крупные купюры женщины предпочитают носить в одном и том же месте. У мужчины же нередко из карманов получается погремушка. Средний показатель IQ у мужчин 119, у женщин 113. Но среди мужчин есть показатели как намного выше, так и намного ниже, в то время как у женщин этот показатель более стабильный. Интересные мысли приходят мужчине в голову, когда он разговаривает с женщинами, потому что ему хочется выглядеть еще умнее. Женщины же и так считают себя умными. Женщина чувствует боль намного сильнее, чем мужчина, и это прежде всего связано с нервными окончаниями. Причина только в этом. У мужчины другое ощущение боли, так как в его организме нервных окончаний меньше, чем в женском. Попробуйте сравнить мужской и женский почерк. В большинстве случаев мужской почерк, как курица лапой писала, тогда как слабый пол в почерке использует красивые, большие, витиеватые буквы. Обязательно в конце текста или записки поставят смайлик, сердечко. Поверьте, мужчине нужно терпение, читая такие записки от дамочек. Мужчина готов заплатить в 2 раза больше за вещь, которая ему очень сильно нужна. Женщина же заплатит за вещь, которая продавалась по скидке, хотя она ей была совершенно не нужна.
Вот как-то так, друзья. На сегодня пока все. Спасибо всем, кто заинтересовался темой и посмотрел видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить еще много интересного. Всего всем доброго!